Я клопотание народного депутата Витко. он просит хвилину. Будь ласка, прошу, выступайте. Шановный головующий, шановные коллеги, после вчерашнего увиденного о тех закидонах, которые мне делали по поводу политической проституции и политической коррупции, вот я категорически осуждаю любую политическую проституцию и любую политическую коррупцию в здании этого, в, этого в этом святом здании. Поэтому я больше не хочу находиться в этой политической силе. И я сожалею, что я потратил целый год своей жизни на то, ни о чем, грубо говоря. Говорить красиво не умею. Считаю развал коалиции это сепаратизм. Честь имею. Це заява народного депутата Вітко щодо виключення його з фракції радикальної партії Олега Ляшка. Шановний голові Верховної Ради України Грось Мовебе. Шановний добрий, прошу виключити мене з членів фракції радикальної партії Олега Ляшка.